Отже, шановні колеги, починаємо нашу традиційну прес-конференцію, як завжди. От, короткий аналіз гри тренерами по боку а потім потім запитання відповіді, якщо такі будуть, хто хоче, будь ласка. Отже, тренуровок ти спочатку за нашою боковинською гостинністю, про боковину. Ви знаєте, добре. У мене тут багато родичів. Так, так, тут я говоримо так. наша команда была очень мотивована сегодня, и после четырех последних поразов э, было очень серьезное налаштование на игру. На Гра выдалась такая боевая, была какая-то игра, какая-то борьба была, и э, было очень э, непросто, в принципе, Великих <клеский> то подборов, Таких спільних ночів. Я думаю, що в принципі багато що ми виграли в в захисті. І, ну, напевно, не дали такі багато можливостей для атак з боку тому що в принципі, ми очікували вибухи передач з флангу. І, в принципі, так і вийшло в матчі, але зіграли досить надійно. От. і використовували ті нагоди, які у нас були. Намагалася діяти швидко, проходити в захист, намагалася епізодами працювати. В принципі, це вдавалося і ну, змусили там, помолитися в принципі, захист. Долі везіння, звісно, але забили голи. В принципі, деякі нагоди були ну, в першому таймі, непогано, в другому. Так що я думаю, що в принципі, віграли, досить вдалося. Я не почекаю, Пане Бігорович. Скорее всего, хочу поблагодарить футбольный клуб Динамо Киев, в лице Динамо 2 команды за что, за то, что не опустили нашу команду туда, где... где не должны находиться. Почему? Потому что перед игрой было много разговоров, пытались людям объяснить, что в футбол надо работать, получая удовольствие. Но быстро в быстром мышлении, в быстром перемещении по футбольному полю. Сегодня Динамо показала, как надо играть в футбол, чтобы нравилось зрителям. И сами, я не буду даже фамилии говорить, что люди просто, ну вот со стороны смешно. Смешно, они думают, что они футболисты, но на сегодняшний день это цирк. Цирк, который был сегодня на футбольном поле. По тому, как Букейна играла, однозначно которые мужчина на замену, то есть мы их восстанавливали, не были не то на 90 минут, как бы дали шанс отдельным футболистам, они его не использовали, тем более подвели команду. Будут сделаны Сейчас 8 дней есть у нас, чтобы потянуть ребят, и однозначно сами увидите, что будут определенные перестановки, имена в футболе не играют. эти ребята, как имена показало просто ребята, которые, правильно коллега сказал, мотивированы. У нас в этой мотивации пока нет. Почему? Потому что почему-то кто-то подумал, что они великие футболисты. Но это первая лига. И со стороны просто смешно. Поэтому было большое, большое спасибо за урок. Хотя можно так сказать, сказать, что это. Можно сказать, и дети там были. Ребята, которые 18-17 лет учили якобы футболистов футбол. за Запитання ви хотіли. так? Так, Хотів поцікавитися, ви привезли якийсь можливо особливий склад до Чернівців? Чи? Шо? Шо? Бо попередні поразки... чотири поразки, чотири... цим, так? Так, попередні чотири поразки, може би якось, ну, ви особливо, звичайно, підходили до цього матчу. Ну, у нас деякі були, а да, перестановки порівняно звернули матчем. Вийшов представник стадії. И, и тем не менее так что по многому ну мы делаем какую-то коррекцию потому что где-то на самом деле играли а играть как они думают на мастерство, это за мало и мастерство, это не много, скажем так а надо выходить и работать и... <хіт fingers> сильно цим працювати треба. І сусідні вийшли е, ну, робили таку чорнову роботу. І Така робота, якщо можна сказати, незамінна робота, але вона суттєво пливає на хід зустрічі. І думаю, що всі гравці таку роботу чорно дуже добре проводити. Які висновки з цієї гри зробите, і, зокрема, як за робцями після цього бути? Да, мы как не будем делать выставки. У нас я вот, ну как, для вас могу сказать, что я уже неделю воюю с ним. Воюю, потому что однозначно мы изучали Динамо Киев, и я видел по работе, тем более такой определенный шлейф был после Одессы. Я понимал, что если мы будем так выйдем на футбольное поле, и Динамо Киев нас И Опять же, люди, которые, самое страшное то, что это якобы люди, как они себя, они думают, они нас сегодня просто подвели и уничтожили, нас как команду. Вышли замены, совсем как бы, я не говорю, что мы очень здорово играли, но намного лучше. А если бы они были еще, можно подготовлены, однозначно, я так думаю, что -то... такого результата бы не было. Я не говорю, что про результаты, говорю просто про качество игры раз до 31 числа Фу, ну как я знаю будет из нее не будет но однозначно определенные футболисты просто орать не будут нельзя так относиться к футболу можно а, теми пропустил какое-то время он не играл но несмотря на это сегодня можно сказать здорово провел матч ну здорово конечно когда 2 плач... Галла да, забивает человек. конечно, это здорово для любого, кому. Но он использовал те шансы, которые были. В тех моментах, когда он забивал, он был настойчивым, И нам очень не хватало настойчивости в прошлых матчах со стороны других вот. Что касается атаки, у него были еще моменты там. Вот. А что касается обороны, конечно, там есть небольшие вопросы. Он как человек более созидательный, он не полностью отрабатывает планы, как бы нам хотелось, но он компенсировал <coughs> своей активностью впереди, так что будем работать. Все, спасибо. спасибо. Есть нет, нет? Да. что Спасибо. Спасибо. Спасибо.